как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам EC9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от Huawei, SS, TEC и других брендов, как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам EC9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от Huawei, SS, TEC и других брендов, как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам EC9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами